Это первая. Вот это тоже для задней. Вторая. Третья. Четвертая. И пятую я убрал. Бум. Corolla Versa, третья передача стучит. Или стучит, или синхрон, не совсем сильно понятно. Бум. И четвертая тоже. Давай еще разок. Третья сильно, четвертая поменьше. То есть что-то в коробке проблема. Съем, разбор, ремонт коробки. Все, потянули. From Yaris. От Яриса.
Опа.
Yes, it's fully out. Передача. Это первая. Вот это тоже для задней. Вторая, третья, четвертая и пятую я убрал. А вот задняя. Вот видите, у каждой передачи есть синхронизатор. Желтенький. Вот что он делает. Вот эта передача, шестеренка крутится. Он ее так двигает. Он этим синхронизатором тормозит эту шестеренку. И вот эта муфта заходит вот сюда. Без препятствий. То есть восстановившуюся. А у задней нету. Вот задняя передача соединяет вот эту и вот эту. Получается задний ход. У нее нет синхронизатора. То есть она вот попала, не попала, еще раз.
И вот, значит, третья и четвертая передача. Вот третья передача. И вот смотри, вот у нее синхрон даже не желтый. Он болтается там, как сопля. Ой. А, не, это тоже болтается. Но факт, что он не желтый. Что-то там не то. Вот он, третья. В общем, надо туда долезть. Что, съем подшипника и замена синхрона. Возможно, муфты. Значит, это кольцо, обычное поршневое кольцо. Это пол подшипника. Это был подшипник. Я его просто пополам распилил, и получился вот такой вот съемник конкретно для этого подшипника. То есть здесь есть буртик. Сюда вставляю кольцо и снимаю. Эй! Разогнался. А стопор кто будет выбивать? Опа. Он очень легко слазит. Кто-то здесь явно уже что-то делал. Как я как достаю, я так и ложу. Ой, блин. Вот. Раз. Так и положил.
А, смотри-ка. Не знаю пока еще. Так. Стопор. Колечко. The ring. Оп. Ай. Окей, давай снимем. А, там шарики. Нет, только пружинки. Ну что, причина найдена. Вот это третья передача.
Вот. Это, как скажем так, бутерброд третьей передачи, да? И причина в том, что ему, я же говорю, туда кто-то лазил. Ему поставили неоригинальный синхрон. 100% какой-нибудь бэушный, а он плохой. Это не оригинальный, он даже не желтый. Вот это синхрон, его же с 4-й передачи. Вот он какой должен быть. Вот это новый синхрон. Новый, с коробочки, оригинал. Вот его номер. Вот, видишь, он точно такой же, как 4-й. 3-й, 4-й абсолютно одинаковый, видишь? И у него плоскость, вот эта плоскость, она другая. И этот синхрон даже не желтый. То есть он другого материала, не родной. Теперь, а как понять, что это синхрон? Чтобы понять, что это синхрон, нужно понять, как он работает. А как он работает, сейчас покажу. Нужно собрать заново этот бутерброд. Так, неправильно. О, значит, у нас в процессе участвует 3 шестеренки. И вот эта муфта. Значит, вот эта шестеренка постоянно сидит на валу. Вот эта шестеренка крутится свободно на подшипнике на своем игольчатом. Свободно крутится. И 3-я шестеренка здесь стоит, которая тоже постоянно сидит на валу. То есть крутится вместе с валом. Получается, что вот это свободно. И чтобы вот этот вал закрутился, нужно нам соединить вот эту и вот эту шестеренку вместе. Это делает вот эта муфта. Так, раз, соединила. Все. И они крутятся вместе. Вот так вот и пошла скорость. Так вот, чтобы соединить, здесь участвует синхронизатор. И что он делает? Он вот этим конусом, вот этим, в этот конус упирается, останавливает эту шестеренку, останавливает. И муфта свободно заходит зубья в зубы. А если он не останавливает, то получается вот. Вот мы слышим. Оп, и она зашла. То есть, соответственно, вот этот синхрон не останавливает эту шестеренку. Еще можно, ну не совсем это точно, но можно, смотри, сравнить. Вот какой здесь зазор между синхроном и шестерней. Вот это вот на его неоригинальный, который мы поставили. Вот это 4-й, бэушный как бы, который работал. Видишь, какой уже зазор? А это новый. О, вон зазор какой. Вот. Вот этот синхрон, огонь. Так что ставлю ему синхрон. И поехала дальше. Еще обязательно надо обратить внимание на вот эти зубья. А вдруг они уже съелись? Смотри, здесь реально в порядке. Не видно, чтобы они съелись. И муфта. Бывает, она же вот так вот. Понимаешь? То есть она может себя испортить. Тоже не видно, да? Ну, по-моему, все в порядке. Так что в данном варианте я поменяю только синхрон. На новый. Лежит у меня уже, наверное, лет 5. Пришло время. И поехала. Вот так вот раз. Так вот раз. Стоп. Так вот раз.
Чик. Соединила. Погнали. Еще бывает вилка. Вот эта вот вилка. Вот здесь вилка. Почему говорят, нельзя держать, ну, для механики, нельзя держать за ручку передач, когда ты едешь. Потому что вилка все время уперта в муфту. И она все время крутится, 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 и вилка срабатывается. Еще расскажу одну вещь интересную тоже. Смотри. Почему передача не выскакивает назад? Ну, то есть вот она зашла и едет. Почему она? Она же свободно может назад выскочить, правильно? А потому что, смотрите, обратите внимание, какой формы вот этот зуб. Видишь? Здесь прямой, а здесь под уклон. То есть получается, он вот так вот. Вот если вот взять вот эту плоскость, да, то он вот так вот. И он не может назад. То есть его давит, и он не может выехать назад. Но когда надо, он раз. То есть когда мы переключаем, мы выжимаем сцепление, мы освобождаем нагрузку, и он вылазит. А под нагрузкой его давит, и этот конус не позволяет ему выйти. И это когда бывает состояние, что передача бум выскакивает, это значит, что вот эти элементы, вот эти вот, сточились конусы, и все, замена муфты и шестерни. Юс! Он тоже хочет на тест-драйв. Ну что, тест-драйв? Я вам скажу, коробка бомба. Третья, четвертая вообще не слышно. Просто вообще не слышно. Тишина. Реально. Все круто, все удалось. Но кроме синхрона я еще поставил шайбы. Почему не снял? Сорян, не мог. Надо было быстро делать. Ну, очень просто. Я придумал, как прикольно ложить шайбы, как их вырезать, чтобы ни третья, ни четвертая не шумела. Они бывают пем-пем. Типа надо муфту менять, а где ты ее возьмешь, муфту эту? Пойди купи, а? А так шайбочку подложил. Пусть она там 50 тысяч отъездит. Да ради бога. Пусть даже 30-очку. Чуть-чуть люфт больше появится. Ничего страшного. Но зато работает, блин, вообще круто.
просто не слышно. Просто передач не слышно. Вон. Ну, еще масло холодное, окей, но оно прогреется. Давай. Сейчас я покатаюсь, прогреется. Но просто шикарно. Ладно, бонус. Вот, я вырезал шайбу из такой жести. Подожди, что это было? Это был газовый баллон. Вот, это был газовый баллон. Как я это сделал? Сейчас покажу. Там был внутренний диаметр 38, а внешний 50, я сколько помню. Но одну шайбу я чуть меньше подрезал, да, 48, вот видишь. Подожди. Оп. Вот, пожалуйста, шайба где-то 10 соток. Десять соток. А, стой. Пятнадцать. И этого достаточно, чтобы убрать люфт, чтобы она не болталась. Плюс здесь масляная пленка с одной стороны, со второй. Поэтому не будет шума. И все, она ложится. У тебя есть шестеренка. Сейчас. То есть вот, например, это муфта, которая давит на синхрон. А это шестеренка. Чик. И вот шайба ложится вот сюда. Если мы положим ее сюда, то она будет все время давиться, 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 ну и сотрется быстро. А здесь она не давится. То есть она туда вкладывается, все, и так вот чик. То есть когда муфта включает передачу, она давит туда. Соответственно, это будет работать просто как... Не будет на нее ничего давить. Ну, только когда... Ну, минимально. Все, здесь вот третья. Вот здесь третья. Здесь четвертая. И туда такую же шайбу. Чик. Все, никаких проблем.